На оперативній нараді, що відбулася в понеділок 10 лютого, було підведено підсумки за минулий місяць. Міський голова Анатолій Кузьменко охарактеризував ситуацію в місті як достатньо стабільну. В місті немає каких-то Ні комунальні служби справляються всі, соціальні служби наші справляються всі. І хотілося б, щоб от така обстановка в місті… сохранялось и чтобы мы вместе работали над улучшением состояния города над улучшением жизни горожан не дай бог в нашем городе раскачивать лодку как это делается в некоторых других городах я думаю что мы сумеем как бы э, отстоять право города жить мирно нормально и чтобы люди чувствовали себя в нем Ну, защищеними в цьому місті. Це на от нас с вами зависит. Спасибо. Міський голова представив присутнім новопризначених керівників міського відділу міліції Володимира Гуменюка та АКП Рею Олега Кудрявцева. Назначен новий начальник городського відділу внутрішніх діл, потолковник міліції Гуменюк Володимир Володимирович. Многії його знають. працював заместителем начальника в Желтых водах, потом работал начальником Пятихатского райотдела, Васильковского райотдела и сейчас вернулся к нам в новом качестве. Также назначен новый начальник ПЖРО, вы его все прекрасно знаете, Кудрявцев Олег Федорович, значит, попросился на такую работу живую. успіхів вам там Сложно буде. Новопризначений директор ЖРЕО одразу ж пообіцяв позитивні зміни на підприємстві. Із того, що всі знаєте, я неділю тільки приступив э, к даним обов'язанностям, вирішив, э, говорив це з колективом, 2 неділі я нічого не міняю в ЖРЕО, щоб ні в коїм випадку не э, нарушити лучше те достижения которые там есть и оставить их в том же виде после того как я рассмотрю это все я думаю что будет с помощью наших средств массовой информации обращусь к ним с просьбой осветить то что мы собираемся сделать в течение года скажем так и к концу этого периода, то есть ну, где-то, скажем так, в январе 2014 года мы подведем итоги, что будет сделано за этот год. Про захворевание желтовоцетю доповідали начальник СЭС Олена Мирошниченко та выполнять обязанности начальника СМСЧ-9 Нелли Тарасьева. Наиболее актуальным за данный период времени есть вопрос профилактики острых респираторных вирусных инфекций. Зарегистрировано за январь месяц 960 случаев этих заболеваний. Уровень заболеваемости в сравнении с предыдущим периодом прошлого года аналогичного снизился на 23%, то есть и Порог мы на данный период времени не перешагнули. Но, тем не менее, учитывая погодные условия, учитывая то, что вот такая погода, она способствует росту заболеваемости, поэтому этот вопрос остается у нас на контроле. Проводится мониторинг температурного режима, районным отделом, городским отделом образования проводится мониторинг посещаемости детей. Работа в этом направлении проводится. За январь месяц зарегистрировано острых кишечных инфекций один случай, чесотка четыре случая. Хотелось бы обратить внимание, что уровень заболеваемости чесоткой у нас превышает средние показатели по области и регистрируется довольно-таки высокий уровень. Ветряная оспа, регистрируется заболеваемость, но это для данного периода времени Период такой, что скучность детей, закрытые коллективы, и это идет, регистрируется высокий уровень заболеваемости. Туберкулез два случая заболевания, в том числе БК плюс один случай. В этом направлении необходимо обращать внимание на своевременность прохождения профилактических флюорографических осмотров. Эти два случая выявлены именно при прохождении флюорографических осмотров не по обращаемости. Проведена проверка 14 объектов. Это проверки проводились вне плановые. Плановых проверок в январе месяце не было. Были 10 проверок по обращению субъектов господаревания по получению разрешительных документов и административных услуг. Одно обращение с жалобой, и одно, одна проверка по требованию прокуратуры и две проверки по расследованию инфекционных заболеваний. В случае инфекционных заболеваний посещением организованными детьми коллективов не связаны. Пролечено в стационаре 675 человек. Если сравнить даже с прошлым годом, то у нас за весь год был план выполнения 92%, то за январь 94%. И сейчас на стационарных койках у нас находится 285 коек. Находится у нас на понедельник было 292, на сегодня 278 человек. То есть практически все койки заняты. Ниже был процент немножко травм. Мы сравнили специально с декабрем, когда э, было достаточно скользко. У нас за декабрь амбулаторно было обращение по травмам 276, а за январь всего 176, даже 76 сходится. Значит, но ну из них были достаточно серьезные травмы. 20 из них прооперировано в стационаре, 15 в экстренном порядке. По хирургии проведено у нас 129 операций. Из них хорошо работают сейчас наши хирурги и молодежь э, достаточно широко работает. Ни одной операции не проводили врачи экстренной хирургии Днепропетровска. Проведено 4 операции по удалению э, желчного пузыря, холецистоктомия. И мы, спасибо исполкому, на 80% у нас проплачен фиброгастроскоп. Мы его решили все-таки расконсервировать, потому что старый уже не очень хорошо работает. И уже новым фиброгастроскопом. Наш молодой хирург Журила Никоненко, Иван, он сделал достаточно серьезные операции, то есть без полостной операции, прекратил кровотечение, обколов язву прямо через эндоскоп. И таких проведено у нас из 7-4 операции. В поликлинику было... Во взрослую 29 тысяч посещений, в детскую 10 тысяч посещений. Но заболеваемость, вы слышали, у нас не настолько. Респираторка выросла. На сегодня только по детской поликлинике немножко пошел подъем э, респираторной инфекции. Но не, не такой высокий, чтобы были какие-то э, границы, превышали норму. Родилось у нас по роддому 37 детей, из них 16 не наших. Вот. Наши э, зарегистрированы, поступило под наблюдение детской поликлиники 40. Но все равно у нас, к сожалению, превышает смертность. За январь у нас умерло 77 человек, выдано смертей. Из них 16 в стационарах. Был вопрос, немногие знают, что у нас существуют хосписы. То есть у нас при терапевтическом отделении работает хоспис на 10 коек и при туберкулезном на 5 коек. Там у нас находятся больные, которые онкологически с достаточно тяжелой патологией, которые получают не только уход, но и лечение, паллиативное лечение. Сейчас у нас находится 9 человек на хосписе терапевтическом и, 5, и 4 из 5 коек на туберкулезных койках. Так, по скорой помощи э, было 1154 вызовов. Ну, приблизительно, хоть у нас сейчас с бензином все равно остается небольшая проблема. Но, учитывая тогда и наше выступление, обращение к горожанам, то э, пока у нас финансирование не открыто, мы берем пока бензин в долг. Но спасибо населению. Они помогают. И за этот месяц на 11 тысяч мы купили бензина за счет внески, в которой, в общем-то, оплачивает скорость помощи еще по отморожениям. значит у нас обращение было 7 4 из них в стационаре один молодой человек достаточно с такой серьезными отморожением пальцев но он получил травму пролежал на снегу и поэтому был доставлен уже с таким серьезным отморожением пальцев и один взрослый человек тоже там серьезное поражение кистей рук про інші питання оперативної наради дивіться у наступних выпусках програми «Місто».